Друзья, всем привет! На связи Мотовилова Наталья и одна из моих любимых рубрик «Пустые баночки». Сегодня у нас пустые баночки сентября. В первую очередь хочу показать пустые баночки, которые мне позволили очень-очень быстро восстановиться после какого-то вируса, очень похожего на ковид, только не было температуры, но был кашель и болело горло. Горло я выполаскивала вот этим нашим бальзамом. Бальзам Флорасептик, Эльбешен называется. Он концентрат, да, и его нужно обязательно разводить. То есть, когда вы получите горло, там буквально там 1 к 10 и достаточно. Шикарный состав. У него еще, кстати, в составе есть хлоргексидин. И поэтому очень хорошо, ну, несмотря даже на травы, в общем, очень хорошо прополаскивает горло и убирает вообще все бактерии. Полоскала горло и буквально 2 дня, и горло прошло. И вот такой вот у нас EPAM 900. С ним просто вообще кашель прошел тоже буквально очень-очень быстро. Люди, на которых нападает кашель, наверняка знаете о том, да, когда вы ложитесь спать, принимаете горизонтальное положение и просто спать невозможно, потому что кашель накатывает. Так вот, с ИПАМом я спала вообще абсолютно спокойно. Вот, поэтому огромная благодарность вот этим вот моим пустым баночкам. И, естественно, в запас сегодня будет покупка новых баночек, чтобы они у нас были. Эльбешен у нас дома есть всегда. Ну что, а теперь по красоте. Закончился мой увлажняющий гель для умывания. Вот этого геля, вот такая вот большая туба, ее хватает на очень долго. То есть вымыли все до дна. Шикарная вообще серия, вот эта вот, очень хорошо. Она на лето просто была идеальна. Вот, увлажняющая сыворотка и увлажняющий гель. Сейчас я все это дело меняю на вот такой вот мягкий гель для умывания с пробиотиками. Надо буквально всего лишь горошину вспенить в руках, и очень хорошо очищает лицо. И нынче у меня ампульный концентрат лифтинг и упругость. Вот, тоже, ну, вот его уже как бы половинка. Этот у меня уже закончился, но я пока вот такой вот парочкой уходовой пользуюсь. Про крема, конечно, речь будет отдельно. По уходу у нас не заканчиваются запасы нашей криолифтинговой маски. То есть маска тоже у нас пользуется прям под ноль. Здесь еще прям чуть-чуть осталось. Вот, маской мы пользуемся я и моя дочь. Шикарная утренняя маска, крио-холод, лифтинг, подтягивающий эффект. То есть вот прям великолепно разглаживает лицо с утра. Вот, поэтому мы ей пользуемся постоянно. А, Сейчас будет очень интересная история. У нас в ассортименте есть вот такой вот пилинг. И этот пилинг какое-то время, в общем, у меня там дома стоял до тех пор, пока я дочери не рассказала про лайфхак, как замечательно пилинг в сочетании с эксфолиантом убирает черные точки. Пилинг закончился мгновенно. Наносим пилинг на 10 минут, смываем его и наносим эксфолиант. Эксфолиант снимаем, все, ваша кожа чиста, как попка младенца. Вот. И после вот этой вот комбинации очень хорошо работает абсолютно любая маска. Если не хотите маску, можете нанести свой любимый крем, и крем будет работать наиболее глубоко, наиболее лучше, чем на обычную вашу кожу. Это просто кожа будет максимально подготовлена. Вот, ну, естественно, эксфолиант у нас закончился тоже под ноль. Ну, естественно, у нас идет, опять же, все в наличии, все сразу же у нас приобретается. Поехали дальше. Вот у нас была такая вот новогодняя серия, новогодний выпуск. Замечательный крем, он еще не закончился. Крем с экстрактом подорожника. Очень хорошо на лето был, заживляет. Он очень легенький такой, любые ранки заживляет. Если укусы комаров расчесали, сначала бальзамом корень, потом вот этим вот кремушком. Ну, он тоже уже заканчивается. Так как сейчас наступила активная осень, у нас на смену обычному крему для тела идет вот такой вот арома-бальзам массажный. Очень классный бальзам. Здесь травы, 7 экстрактов трав, натуральные масла. В общем, вечером после душа наносим на кожу, вдыхаем это. И очень хорошо для
мышцы, и очень хорошо вдыхать это все, просто спишь как убитый. Вот, так что вот эти вот вещи у нас тоже не заканчиваются, просто сменяют друг друга различными вариантами различных бальзамов для тела. То есть вот такие вот у меня закончились мои некоторые вещи, что-то закончилось, что-то надо подкупить. Пилинг, естественно, будет куплен в ближайшее время, потому что его просто вообще нету, там чуть-чуть на донышке осталось. Это я увидела буквально вчера, что он закончился. Вот, то есть вот таким образом, я думаю, что вам такой обзор тоже нравится, как и мне.